игру, Эрик. Ортис, мы же не игроманы, а спасатели, герои ветра. Ну, наверное, кстати, мы можем поиграть в что-то новое. Я знаю, во что мы сыграем. Мы поиграем в супергероев. Не так ли? Отличная идея, Бастер. Давай эти маски сделаем. Ну, наверное, там в коробке что-то есть. Наверное, маски. Я лучше буду Человеку-пауком. Ортис, ты отлично выглядишь, но смешно. Ну все, теперь моя очередь. А я буду Железным Человеком. Ничего ты выглядишь. Я вот только не помню, кем я буду. Спроси у аниматора. Ног. Аниматор, помоги, пожалуйста. Чем? Каким супергероем стать? Ну давай поищем. Будешь Железным Кулаком. Он тоже, наверное, из Марвел. Ну-ка, ща его достану. Спасибо, аниматор. Ребят, смотрите на меня, кем я стал. А ты кто? Железный Кулак. Ну, правда? Ага.